В прошлом году я создала камин для студии. Весь процесс создания есть у меня на странице, но мне кажется, я упустила тот момент, что в камине должен быть огонь. Поэтому я решила превратить старый солевой ночник в имитацию углей для моего камина, тем более, что форма подходящая. Для начала нужно убрать все ненужное и добавить нужное. Я буду использовать лампу, которая имеет большое количество цветов и режимов. Первым делом фиксируем ее на картоне с помощью клеевого пистолета, а сверху приклеиваем солевую лампу. Именно она будет выполнять главную роль в моем камине. Продолжение смотри в следующем видео.